Храпите во сне? Ваши близкие уже устали от этого? Вот два простых упражнения, которые помогут избавиться от храпа. Храп мешает не только вашему сну, но и спокойствию вашей семьи. Основная причина – слизь, блокирующая дыхательные пути. Найдите точку Лянь-Цюань на верхней части груди и точку Тинту в области горла. Массируйте их 3-5 минут. Это улучшит циркуляцию и снимет напряжение. Делайте одно упражнение утром и одно вечером. Это поможет дышать свободнее и спать лучше. Найдите точки Линь-Янь по бокам горла. Чувствуете пульсацию артерии? Массируйте эти точки мягко в течение 3-5 минут, чтобы освободить дыхательные пути. Пробуйте и делитесь результатами в комментариях. Хотите еще больше полезных упражнений? Смотрите курсы по здоровью на сайте, ссылка в шапке профиля. Будьте здоровы, делитесь с друзьями, присоединяйтесь к бесплатным урокам по китайской гимнастике в Telegram.